Здравствуйте, меня зовут Ольга Зазулинская, я руководитель проекта помощи политзаключенным фонда «Страна для жизни». И сегодня у нас в гостях правозащитник Олег Волчек. Олег, здравствуй. Добрый день. Да, не будем скрывать, что мы с тобой лично знакомы, да, и мне очень приятно, что, будучи в командировке, ты все-таки нашел эту минутку и заглянул к нам в гости для того, чтобы пообщаться. Ну, давай немножко, может быть, ты представишься для людей, те, кто не в курсе твоей деятельности, да, на что она направлена, чем ты занимаешься? Ну, я уже 22 года как руковожу Центр правозащитной права помощь населению. Мы занимаемся помощью людям, как защитить гражданские, семейные, жилищные дела. Там. Ну и также, конечно, помогаем людям, кто пострадал от репрессий, то есть оказываем правовую помощь. Ну, как и все стандартно. И сегодня... конечно, было приятно, что я еще веду и другие проекты. Сейчас мы занимаемся, наш центр, пандемией, мы изучаем опыт стран, как они выходят, потому что сегодня для Беларуси две большие проблемы. И политзаключенные, ну что происходит, и пандемия. Да, абсолютно верно. Мы были в шоке, вот приехали, посмотрели, как страны Евросоюз справляются, сколько усилий кладут на то, чтобы... То есть это такой некий обмен опытом, повзаимствовать, да? И уже я понимаю, что нам надо параллельно и думать и про вакцинацию и у нас в Беларуси, то есть мы от этого никуда не уйдем. Ну, естественно, это важно для всех, это не только для правозащитников там, или кто занимается, это в целом, тоже для страны. И тех же для прокуроров, сотрудников милиции, они тоже подвержены вирусу. Поэтому вот этим мы сегодня и занимаемся. Изучаем, ну, вообще... Ну, это здорово. На самом деле это здорово, потому что эту проблему как-то оставили за кадром, да, все о наболевшем. Но, тем не менее, вернемся к нашей теме. У нас огромное количество людей в стране признанных и непризнанных политзаключенных. Да? Это мы уже плавно подбираемся к 400 официально признанным политзаключенным. И многие не совсем, Олег, понимают, что же нужно, да, или по каким аспектам, по каким критериям человека признают политзаключенным. Да? Потому что, ну, не секрет, но политических статей у нас нету. Ну, я напомню, что в Советском Союзе были политические статьи, и это уже тогда признавали политзаключенными, кто вел антисоветскую деятельность. Было все записано, естественно, международная хельсинская группа тогда поднимала вопросы, людей отправляли, я напомню, в психушку или лагеря давали, да, и тогда, естественно, международное сообщество требовало их освободить. Это диссиденты, это, ну, активисты, правозащитники были, писатели, композиторы. Сегодня в Уголовном кодексе, чтобы вы понимали, нету политических прямых статей, да, но все мы косвенно понимаем, что людей сейчас осуждают за что? За участие в мирных собраниях, за участие в ассоциациях. Ну, это различные движения, которые люди сейчас организуются. Так? Это же собрание, ну, допустим, даже вот как сейчас в кварталах люди собираются и привлекают к ответственности. Дворовые инициативы, да, ты имеешь в виду? Да. Ну, и, естественно, мы все понимаем, что политической статьи нету, так, но подводят... Политически мотивированные, вот эти обвинения, да, идут. И, естественно, очень сложный вопрос у правозащитников встает, кто такие политзаключенные. Значит, объясняю, что этот статус придуман не нами, не белорусами, это международная практика правозащитных организаций, когда в странах в Азии, в Африке, там, и, скажу, там происходили случаи, там сажали людей просто без обвинений, без ничего. Ну, понятно, что они там боролись с режимами определенными, да, их признавали политзаключенными, чтобы привлечь внимание общественности. Поэтому у нас это такая форма, чтобы вы понимали, политзаключенные, это привлечь внимание международной общественности, сказать, что грубо нарушаются и массово права человека. Конечно, это не дает, что он завтра его освободят, ну, власти, да. Ну, по крайней мере, следить за тем, но следят за его судьбой. Во-вторых, в резолюциях ООН указывается, в резолюциях ОБСЕ, Совета Европы, Парламентской ассамблеи и в других международных организациях, ну, самое известное, это международная амнистия. И если люди попадают, конечно, правительство, когда хотят навести какую-то информацию про любую страну, не только Беларусь, говорят, а как у вас там дела в стране с правами человека? Ну, Международная амнистия показывает доклад, это да, ну вот видите, что творится. Вот такая ситуация. Вот такая ситуация, вы принимаете, будете в бизнес сюда вкладывать, не будет, поедете, не поедете.
И, и другое, это все-таки моральная поддержка людей. Нас внутри себя, что мы... И близких, наверное. И близкие, семьи, конечно, переживают. И, если так кратко, это больше контроль общественностью, как люди проходят стадию возбуждения уголовного дела, как потом суд, что потом в колонии происходит. И, естественно, администрация это чувствует, когда люди туда попадают, что общественность заботится о людях, и она о них упоминает. Письма мы когда шлем, это все, это ж так просто заключенным не шлют, там по 200, по 300 писем в день. Некоторым даже до 500 приходят. До 500. Поэтому я думаю, уверен, что все это нужно, это все делать. Потому что, понимаешь, в чем дело? Очень часто, работая по проекту, я сталкиваюсь с тем, что мне задают этот вопрос, да, почему там, как сделать так, чтобы близкого признали политзаключенным. Все уголовные статьи. Есть статьи, которые связаны с насилием. Естественно, Международная ассоциация не признает. Не признает. Да. У нас была, еще раз, проблема, когда я участвовал с кандидатом в президенты Козулиным Александром Владиславовичем. Я был руководителем юридической службы. Ему тоже предъявили обвинение, хулиганка, вот это все. И мы долго доказывали международному сообществу правозащитному, что он узник. Но нам говорили, вы же понимаете, мы признаем узником совести, кто ненасильственными методами борется. Но когда мы привели пример, когда его скрутили, били там, да, мы же это все применили по отношению к нему насилие. Да, и он в кабинете, когда стоят охранники, которые его избивали, да, он со злости ударил по портрету, где Лукашенко был, кулаком сказал, это он сделал. Но он же это насилие не применил же к какому-то физическому лицу или еще что-то, да, его право было высказать. Это эмоционально прежде всего, да. Да, его все-таки признали, да, и тогда вопрос, несколько лет он вместо 5 отсидел, да, он досрочно его власти освободили, потому что санкции. Да, вот что важно, чтобы вы понимали, если есть политзаключенные, то любая страна, не обязательно Евросоюз, может Литва, может Польша сказать, вы знаете, а мы ведем санкции. То есть свои, вот сейчас, кстати, о злободневном, да, сейчас очень нашумевшее заявление Байдена о том, что если 27 апреля не выходят все политзаключенные в Беларуси, то вводятся санкции. И такие санкции приличные, да, если это начнет работать, то это еще раз положит экономику, то есть она и так у нас находится в таком шатком состоянии, и это уже мы выйдем на какую-то такую финальную прямую. И вот у нас, я опять же скажу, может разочарую кого-то, все говорят, значит, положит экономику, пока, я так скажу, это как-то повлияет, да, возможно, но пока люди ходят на работу, пока платят все налоги, у людей будет сокращаться, что вы тоже думали, будет сокращаться заработок, но они будут все равно ходить на работу, платить налоги, и все равно из этого будет формироваться бюджет. Все равно он будет отдавать больше силовикам. Поэтому это может 10-15%. Вот я пока вижу так, что повлияет, потому что, там санкции в основном мы видим персональные, больше часть фирм, да, они там сказали, да, но пока эта вся система раскрутится, это все, поэтому тут только должны быть солидарность внутри белорусов. Олег, санкции это хорошо, да? Но это где-то там далеко. Да, правильно. Сегодня что происходит у нас в стране? То есть мы прошли несколько этапов. Это мирный протест, это когда людей стали избивать на улице, когда протест ушел с улицы и приобрел некую другую форму, но у нас обнаружилась другая проблема. Это заключенные, которых содержат под стражей. На сегодняшний день мы уже знаем точно, и к нам обращаются, это факты насилия там. Да. Вот как нам, понятно, что права нету, да, что законности нету, то, что мы видим на судах, это, какая-то реальность такая, знаешь, что нам, как мы можем привлечь, опять же, вот к этому внимание? Вот меня это интересует, потому что люди продолжают страдать, да? И я скажу, что мы тоже, у меня ответа на этот вопрос нет. Почему? Потому что если, когда мы боролись за политзаключенного Автуховича, это еще в 2010 году, когда ему тоже насилие применяли, хоть и афганец, он хоть как прошел опыт, но мы писали генпрокурору, наша ассоциация афганцев, правозащитников у нас была, писали. Мы писали правительство, поднимали этот
вопрос, да, и тогда спадали репрессии, как-то нам давали отписки, выезжал туда прокурор, есть надзирающий прокурор. Вот. Ну, я думаю, что в любом случае, здесь смотрите, как, если это происходит, чтобы вы понимали, но это уже должны родственники, знакомые, да, обращаться к местному прокурору, кто контролирует эту тюрьму, и писать, значит, провести прокурорскую проверку по таким-то, таким-то делам. Ну, конечно... Насколько это реально? А у нас другого выхода нету все равно. Мы должны все равно это писать. Хорошо. Все равно мы должны писать. Хорошо. И понятно, что это реально, нереально, поможет, не поможет. Но молчать тоже людям нельзя. Это надо. Хорошо, тогда вот такое, я тоже часто объясняю, что мы все равно должны делать некую, делать что-то согласно процедуре, да, правильной. ДИН, да, вот еще мы писали Скажи, ДИН. вот мы делаем это, для чего нам нужно это в последующем? Вот люди не все понимают. Вот мы собираем там, люди осуждены по административным протоколам с нарушением ведения административного процесса, да, если ты знаешь, балаклавы, выдуманные имена, да, лжесвидетельствование, сама прошла через это. Все прошли, да. Поэтому для чего мы это делаем? Для чего это важно делать? Несмотря на вот этот правовой дефолт, который происходит в стране, мы должны обязательно говорить людям, для чего это важно. Смотрите, я как юрист объясняю, почему надо эти стадии проходить. Мы должны всю эту практику потом проанализировать и для будущих судов показать, что не должно быть. Мы должны осудить вот такие решения судов, которые неправомочно выносились, без свидетелей, балаклавах, да, с нарушением административного, тем более по уголовному. Ну и самый главный вопрос все равно станет компенсацией жертвам, кто незаконно пострадал. Тут же не только арест 20 суток, ты теряешь здоровье. Потеряли зарплату, работу, да, разводы в семьях. Естественно, человек имеет право, потом кому-то надо выставить. И, естественно, это будет по закону, люди будут предъявлять уже, правда, новому правительству. Ну, понятно, но если мы будем новым правительством, мы никуда не денемся, мы должны восстановить. То есть, первое, признать, что были незаконно привлечены, два, и принять закон. Вот мы разговаривали с Михаилом Ивановичем Пастуховым, это руководитель нашей правовой группы. И он, да, говорит, вопрос о реабилитации он наспел. Между прочим, он уже давно наспел, еще в 1996 году, даже по его личной, если кто не знает, он был членом Конституционного суда, его незаконно отстранили, он прошел до КПЧ, и КПЧ дал белорусскому правительству срок, там это было уже давно, выплатить компенсацию, восстановиться. Поэтому по такой же процедуре все остальные пойдут. Поэтому и надо собирать все эти документы, все это. И обязательно всегда советую все равно не останавливаться, обжаловать до Верховного суда. Надо вот эти все административные протоколы, штрафы, это, чтобы это было, это изучать. Ведь... Ну, наверное, по административным протоколам Верховный суд разве выносит последние решения? Последний Верховный суд. А потом люди могут обращаться в комитет по правам человека. По правам человека. То есть уже на основании вот этой... Да, бумаг это. Но по уголовным, понятно, давай тоже проходить до Верховного суда, обжаловать все. Вот. Ну, наверное, только гласность. Только сегодня может только гласность. И, наверное, больше вот эта материальная поддержка семьи, вот то, что люди сейчас друг другу передают, там посылки, там передают открытки, направляют даже это. Ну, да просто к семьям приезжать. Я знаю, что людей просто поражают, вот, с кем мы общаемся, что незнакомые люди звонят. Сегодня не главное там деньги или посылку. Абсолютно сегодня верно. просто вот внимание человеческое, позвонить, сказать. Я тоже мне говорят, что сказать? Я говорю, вот телефон. Позвоните, просто скажите, здравствуйте, вот я хочу бы вас поддержать. И оно настолько бывает растрогает, что до слез это берет людей. Да, да. Это. Нам люди пишут огромное спасибо всегда, потому что порой им важно, чтобы кто-то пришел к ним на чашку чая. Понимаешь, даже мы говорим не о материальных каких-то ресурсах. И для них, вот я к бабушкам хожу, которых я защищаю, тут к ним домой, туда, и они аж говорят: ой, спасибо, мы же думали это. Ну, они воспринимают, как будто это, люди отвыкли от того, что власть должна вот так и работать с людьми. То есть рядом быть. Потому что власть – это слуга народа. Да, она вот так должна, она должна помогать. То есть новая власть, я объясню, что это такое мы будем делать. Это как, вот я всем привожу пример, как интернет-услуги сегодня. Я заказал, через 2 часа у меня уже есть. И мне понравилось, казахи сейчас делают реформу МВД, и уже будут полицию называть сетевая полиция. Я это все не мог понять, что такое.
А будет быстро, даже уже ходить не надо в полицию, по интернету пишешь, там приезжают, там расследуют, и будут ограниченные сроки рассмотрения все это делать. То есть мы должны вот такую власть сделать сетевая, чтобы я не пудрился, не морочился, как мне написать, как мне зайти в РОВД, 15 дверей там. Вот я сейчас во Франции был, чтобы вы понимали, Министерство внутренних дел, это стеклянное здание, все кабинеты до 6 или 7 этажа на улицу открыты, холл красиво, как заходишь в какой-то офисный центр, водичка течет, камешки лежат, то есть нету каких-то, ну, много народу, угнетающие, нет вот это вооружения людей, там это все. То есть человек, мне говорят, надо тебе встретиться с министром сегодня? Без проблем. Надо решить проблему. То есть там то же самое. Там власть для народа, да? То есть постоянный диалог идет. Друзья мои, вот в Грузии, да, вот сейчас тоже, я говорю, если я прилечу на коронавирус, мне бы хотелось изучить, говорит, за сколько там заказать по реформе прокуратуре, что заказать? Говорю, ну, встречу у нас с министром или надо заявку подать, там он раз в месяц. Да в чем проблема? Вот ты прилетаешь, вот смотри, что мы делаем, и завтра мы идем. Я говорю, а как? Да я просто позвоню и скажу, мы хотим поговорить о реформе прокуратуры. Представляете, как все просто стало? То же самое, вот все на Украине, я с правозащитниками говорил, сегодня вот это хорошая тема. Если с заключенным что-то случается, они уже теперь даже есть закон специальный при Зеленском принят, они просто приезжают, не уведомляют. Я говорю, как так? Ну вот просто мы приезжаем и говорим, звоним и говорим, начальник тюрьмы, вот нам надо встретиться. Он обязан, настолько обязан дать им кабинет, нету никаких охранников вокруг, и они разговаривают, пишут жалобы, все рассматривают. Представляете, это Украина. И мы говорим, вот. На Украине плохо все, кто-то там... Нет, это говорят те, кто не знает или специально это суды делает. Открыты, вот на Украине, чтобы понять. Многие вещи печатаются у них теперь на сайт, вот эти решения, ну, фамилии только убираются. Мы были в шоке, как все меняется стремительно вот это... Ну, естественно, не все меняется так быстро, как хотелось, но доступ к правосудию лучше. У нас сейчас идет ряд таких громких процессов, громких я имею в виду в рамках вот этой выборной, предвыборной кампании. Это и так называемое дело Тихановского, да, как сама власть его обозвала, и рассматриваются дела от доверенных лиц Светланы Тихановской уже. И ты знаешь, с чем мы столкнулись? Процесс вроде как никто не закрывает, да? Но власть, вообще вся структура удобно прикрывается коронавирусом. Ну да. И в итоге мы имеем закрытые суды. То есть формально процесс открыт, а по итогу туда не может попасть независимая СМИ. То есть такая информационная... Это проблема, опять, чтобы вы понимали, это не сегодня возникла проблема. Это и 15 лет, и 10, когда надо было, они создавали разные препоны. То есть зал, допустим, условно говоря, выбирали маленький, понимаете? Процесс открытый, да. Но стоять, вот нам, как говорит, нельзя. Вот все сели, да, ребята, извините, выйдите, и мы потом по очереди, ну, кто-то пошел покурить, я передаю место это, ну, так садились. Был такой механизм. Потом они что делали? На две передние скамейки садили тоже студентов разных, да, и нам не хватало места, говорят, ну, видите, уже люди как-то рано пришли. То есть это не сегодня появилось, да, это они уже практикуют достаточно давно. И, ну, а коронавирус действительно удобно, и я, как, допустим, ну, правозащитник, я же понимаю, но юридически я не могу ничего сказать. Ну, да, как бы они принимают, есть же у нас санитарные правила, там нормы, там через одного человека сидеть, там надо проветриваемое помещение, все. Ну, то есть, как бы, ну, мы все понимаем, что это фактически закрытый суд, правильно? Когда нету доступа, ну, граждан. И помните, сколько раз мы предлагали, ну, давайте больше зал. В чем проблема? Есть же в судах, чтобы вы знали, вот эти, которые у нас в Беларуси. Я знаю, я бывала, да. Где судили Ковалева и Коновалова, там же был у них большой зал, вот, пожалуйста, судите это все, пускай. Ну, у нас вот, например, я проживала во Фрунзенском районе, у нас тоже есть там большие залы заседаний. Да, то поэтому... есть такие поменьше, а есть достаточно просторные. Просторные, поэтому, конечно, это все, ну, ну, что сделать? Сегодня не до законов, да, вот это серьезно. И прокуратура, конечно, вообще ослабила контроль, не проводит. Вот я вижу, люди пишут и жалобы, проверки поверхностные такие проходят. Ну, они, как бы, понимаете, они держатся все вместе сегодня, и вот, это же ясно, и судьи, и прокуроры. То есть они тоже солидарны, только... Они солидарны, я не знаю, чего они боятся, у всех пугают, что их там будут пилить на части, как говорят, там резать, ну, просто вот бывает до такого доходит, звонят, ну, вы же нас там убивать чуть не будете. Кто им это сказал? Кто им это сказал? А это скорее судят по себе.
Когда человек применяет сам насилие, он думает, что ему в ответ тоже могут применить насилие. Я ему вопрос говорю, ребята, и даже новая власть придет, Волчек как правозащитник, он останется правозащитником, только клиенты поменяются. Конечно. Мои в правительство бывшие пойдут, а вы будете к нам обращаться. Естественно, я не откажу. Вот тоже мне звонили, говорили, а вот если случится там что-то по работе. Конечно, если ко мне вот говорят, обратитесь, и мы с Гарри Петровичем говорили, мы же обязаны как... Да, потому что вы правозащитники, вы беспристрастны. Да, и мы должны будем, естественно, смотреть, там, ты причинял вред человеку, не причинял, если нет. Ну, то есть на сегодняшний день мы говорим, что мы победили, мы сформировали новое правительство, мы провели реформу МВД и других структур, судебные, пересмотрели все. И имеем тех людей, которые, скажем, вот в этом временном отрезке, в этом периоде, да, были задействованы против мирных людей. И мы должны проговорить, что все будет согласно, то есть мы вернемся в правовое поле, и все будет согласно закону. Я думаю, что будет, скорее всего, как и говорили, парламентская комиссия будет создана по разбирательству этих всех дел. Будут приняты, это же не один закон по реабилитации, будет ряд нормативных актов принято в соответствии. Это опыт Чехии, это Польши, Литвы, это уже все это проходили, вот эти все. И, естественно, будут разбираться, смотреть персонально по каждому. И, конечно, никто там никого казнить там не собирается. Как вот недавно был хороший такой интересный момент. Тоже работники милиции задерживали людей, по чатам, вот эти всех, и говорят, зачем вы вот угрожаете нашим семьям, что там расправами. Люди говорят, где вы это читаете, где вы видите, что вам кто-то угрожает? Нападения были какие-то? Не было. Так а чего? То есть это какие-то фемические, да? Понятно, что может кто-то в интернете и выложил, написал, там кому-то что-то не понравилось. Но видно, что их обрабатывают так, что держаться в сцепке. Только я не понимаю, до какого конца им держаться. Для чего? Если у тебя семья, ребенок, ты же подумай, что это, жить ты все равно в стране твоей. А что это, эгоизм или страх? Я думаю, что сегодня проблема страх, эгоизм. Наверное, страх, какой-то страх такой непонятный. Я не знаю, что может еще останавливать. Я так говорю всегда, ты поставь на первое место все-таки семью. Ты должен руководствовать семьей. Ты просто сядь с женой, поговори, с близкими, и скажи, вот мне вот это, вы поддержите, если я не буду это делать, да? И все. Другого человека выбора нет. Я считаю, что сегодня надо думать о семье, о себе лично. О том, как будет жить дети. Да, и перед Богом, все-таки мы все православные, мы все ходим на Пасху, все яйца вот сейчас будем, да, стукаться. Так а зачем тогда ходить в церковь, если мы нарушаем 10 заповедей? И самые такие сложные. Тяжело, видишь, тяжело пока до них достучаться, хотя мы стараемся проговаривать, что, ребят, если сейчас у нас правовой дефолт, это не значит, когда власть меняется, да, что мы останемся вот в таком хаосе. То есть первоочередная задача – это вернуть законность. Законность, конечно, правовое поле. Чтобы люди надежду имели. Скажи, по сравнению с предыдущими годами, да, мы с тобой общались, 6-й год, 10-й год. Сколько тогда было политзаключенных? Тогда было от 10 до 15, 17, в зависимости от человека, да. Конечно. И мы тогда считали, что это было много, у нас была своя общественная комиссия, мы создавали в 2008 году, да, значит, общественная комиссия «Свободу» Козулина и других политзаключенных. У нас были круглые столы, и мы, по-моему, или 18 человек было, мы еще делали большую пресс-конференцию тогда, и требовали их освобождения. 19. Что-то такое, до 20. Было много, освобождали. И, все, казалось, это вообще что-то такое много, прям. Да, много было, и на Западе тоже удивлялись. Как-то рядом страна европейская, да, столько людей. Сегодня просто уже, тут уже на сотни идешь, что ты даже, сами мы не успеваем уже даже фиксировать, потому что еще очень важная проблема, есть люди, которые не обращаются к правозащитникам. Есть уголовные дела, мы заметили, ко мне тоже, но тихонько осудили, допустим, их, да, сказали, может, мягкие приговоры получили, но им предупредили, лучше к правозащитникам не обращайтесь, потихоньку вы там на условно-досрочно, еще что-то, есть такие. Поэтому мы еще не знаем истинную картину
вот политических дел. То, что на самом деле. Ну, да. я думаю, что мы подберемся где-то ближе к 1000, когда уже пройдут все да, суды. Вот уже суды еще да, мы же знаем, да, в Бресте какие большие, то есть идет хороводное дело, протестное. Мы вспомним Наскевича, бывшего председателя комитета, который сказал, что дело столько много, что до осени еще будем разбираться. По статистике уже, кстати, опубликовали более 3000 уголовных дел. Это вот на прошлой неделе, да, это уже. Ну, вот видите, о чем я говорил, идет процесс, такая карусель политзаключенных. То есть уже, вот, к сожалению, не останавливается процесс. Это вот мне все говорят, на что это похоже на дела по 328, когда мы тогда 5 лет назад начали бить, и мы говорили о нарушениях, надо приостановить. Но, чтобы вы понимаете, следственная машина, когда начала работать, она затягивала, там потом по 17 тысяч, и потом они схватились. А что делать 17 тысяч вот этих подростков, детей, ну, до 30 лет, это же вся молодежь. Тот же самый процесс сейчас идет. Тогда еле-еле остановили, вот это что, Жигарь Лариса проводила, да. Сейчас тоже идет, и видите, машина набирает все-таки обороты. Ну да, потому что остановки нету. Если в августе мы говорили о том, что это какой-то сюр по административным процессам, да, то на сегодняшний день точно такая же история у нас в уголовных. Да, и это, я не могу понять, да, тоже не могу понять, ты знаешь, это же не просто какое-то дело, которое написал неизвестный человек, да, а это есть следователь. Следователь. Это человек, давайте так говорить, меня тоже как офицеру непонятно, как можно называть себя офицером, да, и понимая, что ты делаешь не то, что надо делать, по закону, по своей профессии. Следователь, вот когда я работал, это независимое лицо предварительного расследования. Прокурор не может влиять. Ты можешь написать или прекратить дело, или в суд направить. Прокурору я давал дело, прокурор решал. Согласиться с этой позицией и не согласиться. Но ключевой и главный момент – это следователь. Всегда. Но когда говорят следователи, родственник, мы знаем, это от меня не зависит, это там, это все ерунда. Есть УПК, Уголовно-процессуальный кодекс, который говорит, следователь независимое лицо и несет полную ответственность за расследование дела. Вот это меня и удивляет, да, то есть мы в судах уже видим конечный результат зачитывания материалов дела, и у меня всегда возникает вопрос. О чем люди думают? Да, у меня тоже. Я не могу тоже ответить, мне тоже говорят, как так, чем мыслят, какие мысли у них. Единственное, что, наверное, они отключены полностью от всей, допустим, информации, да, независимо. То есть вакуум? Вакуум такой, но вместе с тем дети, допустим, племянники, я не знаю, там, племянницы, жена, родственники, они же все равно ходят куда-то на работу, получают информацию, и все равно будут это говорить ему в уши, вкладывать этому следователю. И заметьте, еще много следователей женщин. У нас вообще, ты знаешь, какое-то омоложение пошло молодых. И в Следственном комитете, и в прокуратуре. Такое ощущение, знаешь, что в какой-то один такой момент, у меня, по крайней мере, создалось такое впечатление, что некое количество следователей ушло и перешло... Мы не знаем, я знаю, что увольнения потихоньку ушли, но не знаю в каком количестве, но я вижу молодежь, меня тоже по прокурорам, прокурорские, я смотрю, молоденькие ребята, девочки такие молоденькие, идут в такие сложные дела. И заметьте, я тоже говорю, раньше, когда мы были сложные дела в прокуратуре, брал или обвинение зампрокурора, или даже прокурор района шел, когда по сложным, потому что... Опыт, да. А здесь по таким сложным делам нельзя ставить молодежь. Тут, если ты прокурор или зам, так и иди сам, процесс, докажи, объясни, а зачем это подставлять солдат? То есть они просто подставляют, как мы говорим, бой, неопытного солдата ставят. Они это практиковали и на улицах, да? Если мы говорили, что всегда стоял кто-то за спиной, кто отдавал этот преступный приказ. И я лично стояла лицом с ребятами на стеле, и я видела, насколько это молодые ребята. И дрожащий вот этот взгляд, а он дрожит, потому что, он не может ослушаться приказы. Да, у них очень тоже идеологически. Это у них считалось так, это мне тоже солдат говорил, если я отказываюсь, или тебя могут в дурку послать, что значит, или по трибунал сказали, ты отказываешься выполнить приказ. Они же присягу приняли. Это
Все зависит от каждого конкретного случая. Но я говорю, тут нарушений нет, если он преступный. Но такая сложная процедура, надо обжаловать. Для начала нужно признать, обжаловать, что... да, это. Поэтому, естественно, многие солдаты боялись, и самое интересное, родители молчали тоже об этом, хотя знали, где дети были. Синдром рабов. Рабов. К сожалению. Вот мне больно об этом говорить, но за 26 лет люди... своей пассивностью какой-то, да, каким-то безразличием, незаинтересованностью, они просто превратились в неких таких рабов. Хорошо, Олег, еще такой вопрос. У нас есть несовершеннолетние политзаключенные, к сожалению, политзаключенные несовершеннолетние. И мне бы хотелось вот какой вопрос задать. Никита Золотарев. Да, это мальчик, который имеет, во-первых, проблемы со здоровьем. А во-вторых, он несовершеннолетний. Были нарушены все правила, как нужно было и как это происходило. А теперь мы узнаем, что этому парню возбудили еще одно уголовное дело, что он напал на сотрудника, да, на конвоира, если я ничего не путаю. Что это? Да, это видно, идет такое давление. Возможно, он чем-то, я так понимаю, своим характером, своей позицией, наверное, их так напрягает там внутри, что они вынуждены его подавить, волю эту. Но это, конечно, бороться с детьми, я считаю, это уже и у нас... ниже принято. И мы еще напомним, что также сидит жлобинский мальчик с проблемами по здоровью. Да, инвалид. Инвалид, и его 2 года. Это для него будут пытки серьезные. У нас 2 онкопациента, Олег. Один из них на 4-й стадии заболевания, один в ремиссии, но это же тюрьма, колония, да, это не тюрьма. Во-первых, у нас нету там нормальной медицины, чтобы можно их было лечить, мы же понимаем, такие люди должны где лечиться? При больницах. Хорошо, как можно действовать? Вот я всегда задаю себе вопрос, вот мне пишут, мне очень много пишут близких. И мне присылают и медицинские документы, и просьбы, и говорят, я боюсь, помогите. Я не могу помочь человеку, который там боится внутри. Можем ли мы, опять же, в нормальном государстве, что правовом, можем, но все же, как нам обратить на эту проблему внимание? Что у нас заключенные в СИЗО ВК не получают медицинское... Вот в этом плане хорошо работало движение матерей 328, у них тоже больные дети были. То есть они работали с ДИНом, ходили на личные приемы. Это тоже тяжело, но добивали, чтобы лекарства передавали, чтобы под контроль выезжали, там смотрели через областной ДИН, через это. Опять же, обращались прокурору. Другого все равно у нас законного пути нету, как это... То есть мы все равно делаем согласно процедуре? Согласно процедуре, поднимать вопрос. И не забывать, Минздрав тоже можно писать, потому что они тоже ссылаются, что это зона ответственности Минздрава, какое состояние, больного, там, который находится в заключении. И частично что-то с ними работали, какие-то вопросы передавали. Это... а тюрьма, мы видим, сами она тоже не прошла реформу. Как мы я помню, мы на круглом столе это обсуждали. Мы писали, обсуждали. И реформа, это наша реформа, я еще на РФАКе учился, и вот опять к Пастухову возвращаюсь, они тогда разрабатывали перевести под юстицию, как во всех странах, то есть не под милицией тюрьма должна быть. Вообще слово тюрьма убрать, это должно действительно исправительное учреждение. Вот это слово тюрьма мне всегда не нравилось, это что-то сталинизм напоминает, угнетающее. Тюрьма, оно как знаешь, как штамп. Тюрьма и все, и оно звучит так. Я поездил, был в тюрьмах и в США, и изучали опыт и в Скандинавии, в Европе, в Восточной Европе, смотрел. Я скажу, что цель у них одна во всех, чтобы человек уже вышел с тюрьмы, и они борются для того, чтобы не было рецидива, чтобы дальше. Поэтому там заботятся о личном досуге. Там нет такого ограничения посылок, ограничений звонков нету, У них, как оказалось, и в Америке везде, у них там проводят спортивные мероприятия. Куда-то даже бывают, если не такие страшные, там убийцы, вывозят в город музей. Просто вывозят в музей. В наших реалиях это что-то такое. Понятно, что. И, конечно, есть такие программы,
чтобы за 2-3 года к адаптации они уже заранее работают с родственниками, с трудовыми коллективами, как их принять. Вот это очень важно. Тоже вопрос нам будет и для наших политзаключенных адаптироваться, выйти. Вот мы сейчас как раз по 328 людей повыпускали, ну, частично мы добились. Но людей стал стопор, никуда не берут. Это раз. Адаптироваться надо, ну, чтобы вы понимали, 2-3 года люди теряют навыки во всем. И надо адаптироваться. Поэтому тут еще другая проблема. Сохранить здоровье, сохранить в себе человечность. И, может, тоже надо выйти не злым оттуда. Да, потому что психологически. Да. Ты знаешь, я сталкиваюсь тоже с такой проблемой. У меня очень много приходит, это объявляют голодовки. Понятно, что это ничего не решает за пределами там СИЗО. То есть, только мы узнаем, что объявил голодовку, и начинаем привлекать внимание. Чем вызвано это там внутри? Что это? Крик? Что это? Ну, это уже, я думаю, что это депрессия в таком состоянии человека. Это последняя возможность как-то реагировать, как я говорил, и меня тоже этот вопрос спрашивают. Это последняя возможность показать, что все процедуры правовые прошел, и я вот это. Ну, я прошедший тоже в Афгане, мы и голодали, там все, но в зависимости от обстоятельств. Но я сторонник того, что здоровье нельзя гробить, а надо себя сохранять. Это меня еще научил Бандажевский, бывший политзаключенный, это известный врач, который был осужден. Он сказал, мы еще с ним беседовали, самое главное, в тюрьме, каких бы ты условиях ни находился, спокойствие. Все равно надо вырабатывать спокойствие. Почему? Потому что нервные клетки разрушают организм. Я говорю, мы это все слышим. Он говорит, как это? Он мне объяснил, как биолог, то есть ты знаешь, что после 3 лет у тебя идут проблемы с мышцами, это все кость, это все нервы, голова твоя, все идет, влияет на внутренние органы. Поэтому вот эти голодовки – это стресс. Это стресс сильнейший. Но когда объявил Козулин, понятно, кандидат в президенты, помните, это он 53 дня держал, тогда это был вопрос. Мы тоже не сторонники его призывали отказаться и говорили, что лучше живым выйти. Это они так выбирают, но я… Игорь Банцер, да? Который, мало того, что его на момент, когда начался судебный процесс, так как у него статья, опять же, то, о чем мы говорили, хулиганство, он был не признан политзаключенным, он объявляет сухую голодовку, что еще страшнее, чем обычная голодовка. Его признают политзаключенным, и он, возможно, по справедливому решению судьи, получает не лишение свободы, домашнюю химию. Может такое, в какой-то степени голодовка влияет, но я сегодня так вижу, что… Но он подготовленный был. Да, но людей все равно власть их не напугать с этими голодовками. И если бы, конечно, вся камера там, солидарность проявила, это уже другая проблема. Как опять возвращаюсь к 328, у них тоже, не помню в какой-то год, но где-то тоже отряд объявил там голодовку, нарушались права, тогда начинается разбирательство, прокурорское, это все. Помогло это им добиться? Я думаю, что частично вопросы были сняты, там прессинги уменьшились, вот. Но запрещать не запретишь, но такая форма есть. Такой вопрос будет к тебе. Я знаю, что ты хорошо знаком с обстоятельствами дела Александра Тарайковского, да? И вот мне хочется от тебя лично услышать. Скажи, всем очевидно, человека убили. Убили, это есть видео, это есть свидетели, все это понятно. Почему нет дела? Вот какова твоя оценка? Так сегодня ни одного дела уголовного нету, то есть против милиции, потому что если только одно возбудить дело, значит второе, третье, четвертое, у нас, по-моему, под 4000 обращений было за это все время о насилии, да, представьте, тогда власть должна признать, что были ошибки, надо наказать, надо иски тогда, потерпевшие восстанавливать, тогда, все ломается. Сегодня не просто закрывают глаза, получили синяки, получили там, вот как мы отказные материалы читаем, не можем восстановить, кто и когда вам причинил. Да, мы подтверждаем, что у вас синяки, но где вы, как получили, при каких обстоятельствах, мы не можем найти. Это синяки, а мы говорим о том, что человек… Не знаю, поэтому у меня, как бывшего следователя и прокурорского работника, для меня тоже это непонятно, как можно прекратить дело, отказать. Все очевидно. Да, все очевидно. Есть стрельба, есть это пули, есть, все, ранение.
все связующие к тому, что это преступление. Но тем не менее отказ. Но оно ничего не будет. Я уже понял позицию, значит, они выбрали не возбуждать дела по убийствам, а показывать, что сам. Поэтому сегодня, опять же, мы возвращаемся, сегодня надо, вот, в первую очередь, семьи поддержать. Да, но мы стараемся. Вот наш фонд, у нас программа поддержки семей политзаключенных. Потому что, я объясню, и мы обращались с политзаключенными, которые вот прошли через это, но я имею в виду, есть, которые на свободе, чтобы вы понимали, это у многих сейчас синдром. То, что у нас был афганский синдром, и мы вовремя не вышли, потому что к 40 годам у нас очень большой процент помирало ребят. И сегодня надо заниматься еще реабилитацией. Я вот, общался, вот, кто получил пулевые ранения, вот мне звонили люди, я вижу, настолько зажаты, настолько закомплексованы. Я говорю, слушайте, надо работать с психологами, вам надо, не, это все нормально. Но они закрываются. Закрываются, да. И люди, очень много таких. Ты знаешь, я тоже столкнулась, когда на Крестина, август месяц, первая неделя выходили эти избитые, уже в ужасном состоянии люди. И когда предлагали психолога, первым, вот сначала у нас все психологи стояли с табличкой «психолог». А потом мы поняли, они отказывались. Понимаешь, человек получил насилие по отношению к себе, вот ему причинили насилие, и он закрывается. Да. Потому что, к сожалению, мужчины, против которых было применено насилие, и мы сейчас с тобой точно понимаем, о каком насилии мы говорим. Унижение пошли. Да. Есть. Потому что он не смог себя защитить. Все-таки мужчина. И многие не подали заявление, я знаю. Не подали, и более того, я тебе хочу сказать. И очень много. Потом мы сняли таблички. Они одели белые халаты, как и мы. Это стал безликий врач. И вот эти люди просто стояли в сторонке, и по мере того, как мы беседовали, предлагали покушать, теплую одежду, еще, человек только освободился, пледом накрыть. А психолог рядышком стоял и слушал. И всегда показывал, что этому человеку нужна помощь. И мы уговаривали. А скольких мы не смогли уговорить. Я на рынке к друзьям заходил, кто торгует частным предпринимателем, мне тоже показывали, этот пострадал, сильно побили. Я говорю, а он обращался, никуда и не хочет. Говорит, хотя весь синий был. То есть они говорят, забыть быстрее это. Но люди не понимают, это не забывается. Так ты просто не сгладишь, это все, память не вытрешь, у тебя все равно, оно проявится, вот как еще опыт афганцев, оно проявится через 5, 7 лет, 10, вот это все выйдет наружу. То, что ты не выговорился, то, что ты не работал, то, что ты не реабилитировался, то, что не успокоил свою голову, это же переживания эти все. Вот это женщина вам легко, вы можете, как-то поговорить, как-то, знаете, мы смягчить. можем поплакать. Да, а мужики как-то, стесняются этого. Конечно. И во-первых, и делиться такими вещами они не могут. Но у нас же был прецедент, когда человек в суде об этом заявил. Был, да. И судье не помешало вынести приговор 4 года колонии. А судьи, видите как. Почему? Тоже проблема. Не знаю, это... Ведь судья вправе решать по объективному этом. Сложно говорить, что ими движет, мы уже говорили, следователями, судьями, прокурорами. Ты знаешь, у нас сейчас мы помогаем, информационно помогаем людям собирать передачи. И буквально недавно я столкнулась с такой проблемой, что оказывается, я не знаю, как это законно, насколько это законно и какую статью будут менять, но они хотят сделать таким образом, что человек, который купил продукты на передачу и привез для того, чтобы передать или отдать волонтеру, который передаст, или родственникам, финансирует протесты. Или деятельность, связанную с протестом? Да нет, это все, конечно, незаконно. Это рассчитано, чтобы в ближайшие 3-4 месяца прекратить любую помощь. Чтобы они, понятно, остались без этой поддержки. Я только так вижу это. И запуги не идет, конечно, чтобы люди не проявляли вот такую солидарность, такое, знаете, поднимали вопросы, вот эти. Но все равно есть другие схемы. Я знаю, как передают посылки по криминальным делам. То есть человек, который там находится, если на него нельзя посылку, он говорит Иванов,
получи посылку, а мы потом там поделимся, какой-то процент я тебе дам. Ну, это же понятно. Поэтому тут найдется другая форма. Ну, не напрямую будут, а будут передавать кто там в камере не по политическим статьям. Понятно как? И все, тот будет. Олег, ну, оно усложнит, конечно, эту ситуацию, это понятно, что... Скажи, вот, ну, меня как мать, прежде всего, интересует, ну, скорее не интересует, а болит душа. Когда я слышу, что многодетная мама. Да, было такие случаи. У нас вот недавняя Татьяна Гацура-Яворская, которую задержали, а потом отпустили, видимо. То ли действительно они поняли, что выдуманное обвинение, то ли потому, что это взорвало информационное пространство. Все-таки она лицо, которое достаточно узнаваемое, и все-таки та деятельность, которую она ведет, она вообще напрямую с политикой никак не связана. Это общественная деятельность. Оля Золотарь, мама пятерых детей, и которую избивали. Говорят о том, насколько это правда, неправда, но говорят, что по отношению к ней уже в СИЗО применили насилие. Скажи, как-то мы можем влиять вообще на эту ситуацию? То, что детей лишают матерей. Ну, опять же, это уже идет практика лет 5-7, когда активистов забирают детей, ну, влияют, то есть, или приют. Ну, мы знаем, это давно она идет, у них уже как бы отработана эта система через исполкомы. Вот даже пример... Как только вот Райковского убили, да, вот очень интересно, мы разговаривали с Леной, она говорит, ну где-то через дня 4-5 никогда не приходили, пришли обследовать условия проживания детей. Но у нее все идеально, там двухкомнатная квартира, все посмотрели. Я говорю, блин, ну понятно, почему не приходили. Хотели, ну, зацепиться вот за то, что она там не следит, что нету койка, грязно или еще что-то. Ну, как бороться? Ну, опять же, мы обжаловали тогда, как по старой практике, через суды, то есть обжаловали прокуратуру, ну, когда отбирание детей были, вот мы тоже это... Хорошо, а можем ли мы с этим запросом обращаться в международные организации? Ведь не секрет, что Беларусь не подписала... Это можно, но, опять же, чтобы вы понимали, вот смотрите, сколько мы дел прошли по комитету прав человека, да, сколько дел выиграли, ни одно дело не было реализовано, ну, судом, ну, то есть Беларуси, правительством, компенсация никому не выплачена. То есть, чтобы понимали, вот мне говорят, ой, Европейский Союз, причем Европейский, и Совет Европы, мы не входим в Совет Европы, мы не можем обращаться в Европейский суд по правам человека. Но мы можем обращаться к спецдокладчикам. Да, спецдокладчикам. Но опять же, это, чтобы вы понимали, решение как бы рекомендует государству устранить это сделать. Государство говорит, а мы считаем, что это, ну, мы так считаем. Вы так, а мы так. Мы не обязаны, да. Фактически нету такого, чтобы вы понимали еще раз, механизмов, которые бы могли изменить решение приговора суда, белорусского суда, международного суда нету такого. Ну, я к тому, что делать ли нам это? Писать ли нам эти обращения? Нет, даже если они Нет, это обязательно, и спецдокладчикам, всем, конечно. Понятно, что пишут, сейчас это лишено всякого смысла внутри страны, да? Но когда у нас будет новое правительство, и мы будем рассматривать, проводить расследование уже по фактам вот того, что происходило в 2020 Это называется информирование, да, в принципе, это, ну, как это международная практика, общественные организации информируют о ситуации с политзаключенными, о их состоянии здоровья, правильно это все говорит, о пытках, ну, это везде такое, да, это пишут. Понятно, что оно сразу не наступает, облегчение и что-то, но думаю, что все-таки, когда люди вот так активно поднимают, идет смягчение позиции. Я думаю, что вот эти политзаключенные набираются, но дойдет момент, я вот как следователь чувствую, что просто часть следователей уже не выдержит вот эти обвинения предъявлять. Все равно, поймите, я знаю, чувствую нутром, что у них что-то там происходит внутри. Не зря Наскевич все-таки ушел. Ну, с этой должности, как он ушел, мне непонятно, но он же тоже следователь был, он тоже прокурорский работник. То есть он понимает эту... Я думаю, что он понимает, и мой коллега-афганец, прокурор Конюк, тоже вовремя, как-то в августе он успел уйти с этой должности, вообще, ну, прочувствовал ситуацию, что надо... Ну, это надо брать на себя такую обузу, такие возбуждать дела, которые, естественно, ну, не имеют никакой перспективы. Это, ну, я имею в виду при нормальном судебном решении. Скажи, большое количество семей общается с тобой, вот политзаключенных?
Вот сколько в целом? Не, мы как-то же, я же правопомощь, у нас и такого ресурса нет, у нас 2 юриста, вот мы работаем и там в регионах. Но обращались к вам вот вообще, хотя бы просто задавали вопрос, кто помогает? Да, да, задают вопросы. Ну, естественно, все знают, что есть инициатив много сегодня, да, в интернете. Ну, уже люди все, уже сегодня проблем нету, кто какую помощь оказывает. То есть быстро находят. Даже я удивился, что даже бабушки как-то так уже знают. Я знаю, я уже писала там Байсол туда и туда писала, да, там мы там разобрались. Ну, ну вот если к тебе будет обращаться, ты можешь смело на нас переводить. Нет, у нас конкретно есть этот проект, то есть это не какая-то инициатива, ничем не подкрепленная, это конкретно работающий проект. То есть мы берем людей и мы помогаем. То есть любой их запрос, потребность в какой-либо помощи, даже если у нас это не предусмотрено по программе, мы всегда знаем, к кому нам обратиться, куда нам перенаправить человека. Это важно. Ну да, это, ну как мы говорили, должна такая сетевой маркетинг как бы есть. Абсолютно верно. Ну и так и получается. И это быстро решает время. Я тоже многие вопросы не знаю, не отвечаю. Говорю, так, это тому, и все. И раз кидали в день, там 15 человек звонит. Из них только одному могу помочь нам оказать правовую помощь. Я вижу, что это не мое, это, потому что одному это надо, это помощь, а это уже другие организации. И нас столько много появилось. Очень много. Да. И люди в растерянности. Да, и, ну нормально, все вот так как-то движуха такая идет. То есть сегодня я так скажу, что в Беларуси создалась хорошая такая атмосфера между гражданами, да, в большинстве, и даже чиновниками. На местах, в принципе, эти все чиновники, если не держат флажок за пазухой, у них лежит, я уверен, где-то флажок лежит, красно-бело наш это лежит. И в целом, ну, средний даже вот работники МВД, там вот этот низший персонал, там, прокуратуре, там я же видел, наблюдал, или отворачивают глаза, или как-то говорят там, так это показывают. Не можем там, да, мы везде так это. Скажи, вот у нас с тобой достаточно большой опыт, да? Мы с тобой видели, когда это начиналось, там 94-й год, пришел потом разгон парламента и так далее. Скажи, в 2020 году порадовало тебя количество людей, которые все-таки проснулись? У меня просто слезы текли 16-е, просто настолько было, ну, невероятно, что все бело-красным, и столько людей, что когда, я же там живу на проспекте Победителей, где мой дом около Стеллы, я вышел, там яблоку негде было упасть. Откуда у людей появилось столько флагов? Откуда у людей белая одежда появилась так резко? Красных цветов, настолько насыщенно, это было, ну, вот даже сейчас слезы идут, это эмоционально было. Ну, для меня тоже. Это такое ощущение, вот когда я с армии ехал, 2 года, 4 не был в Беларуси, и вот только границу Гомельскую пересек и услышал белорусскую речь, у меня просто так слезы пошли. Вот я тоже, ты знаешь, тяжело когда было увидела вот это количество людей, 10 числа, 10-го я вышла, интернета не было, и я пошла как все на улицу. Да, я шла к станции метро Пушкинская, и я вот сколько шла от дома, от Ольшевского и до Пушкинской, там не так много идти, там 2, наверное, автобусные остановки. Но такого количества людей я за все годы, да, мы же все-таки ходили День воли и Чернобыльский шлях, было, ты же помнишь, да? 50 тысяч могли еще. Самый масштабный, наверное, был 50. Хорошо, такой вот мы уже подходим к концу. Олег, кем бы ты хотел быть в Новой Беларуси? Ну, вот кем ты мечтаешь, да, твоя мечта? Вот где бы ты принес? Ну, объясню, уже 22 года наш центр объединяет бывших, значит, сотрудников прокуратуры, у нас следователи, ну, это большая часть, это люди, Афган прошли, юристы, мы сейчас и адвокатами у нас работают. Естественно, мы работаем в судебно-правовой реформе. Наша цель – это следствие качественно сделать. Почему качественно? Если будет следствие объективное, всестороннее, оно именно следствие охраняет закон, чтобы вы понимали. Поэтому большая важность, как мы сделаем органы предварительного расследования, как создадим их мощными, независимыми, интеллектуальными. То есть уже опыт у нас есть. У нас, еще раз повторюсь, с Михаилом Ивановичем Пастуховым и группой наших разработана великолепная судебно-правовая реформа. Она уже готова, распечатана. И уже была
презентована Белорусская социал-демократическая партия «Громада», где я являюсь заместителем партии по правовой реформе, там, и Михаил Иванович тоже в нашей партии. И, в принципе, у нас все лежит, готово, как это сделать. Конечно, меня интересует прокуратура, реформа и следствие, и, естественно, готов возглавить, решать эти вопросы, структурно все делать. Вы же поймите, тоже надо подготовить исследователей, создать академию. У нас будет академия исследователей, прокурорских работников, судей, как сейчас в Украине, в Грузии есть такое. То есть не просто юрист, он не может после юрфака, чтобы вы понимали, судить. То есть это длительный процесс, это надо 5 лет подготовки, и потом только сказать, а вот ты, дорогой, будешь следователем. То есть в Новой Беларуси ты будешь генеральным прокурором? Не знаю, это как парламент. Мы же законники. А, кстати, ты за парламентскую республику? Конечно. Или за президентскую парламент? Не, мы с Михаилом Ивановичем давно и уже года 3 пробиваем за парламентскую, нас многие не поддерживают. Я тебя поддерживаю. Да, но уже, я скажу, все больше приходит. Но, учитывая, что так резко поменять не будет, президент останется с такими полномочиями, действительно, представительскими функциями, награждать героев Беларуси, так, принимать олимпийскую делегацию. Ну, вот когда у нас будет Олимпиада в Беларуси, у нас будет, мы добьемся, проведем Евровидение в Беларуси. Вот тогда, да, президент выходит, красивая женщина, я почему-то вижу красивая такая, боязная Светлана. Мы устали, от мужчины, нам нужна женщина. И нам просто, чтобы действительно такая... Почему Лукашенко и поменял, вот заметьте, на таможнях прилетают пограничников под одни девушки красивые. Ну да, с одной стороны это хорошо, когда иностранцы прилетают, такие, у вас такие красивые девушки, такие блондинки. Ну да, такой хороший пиар. Да, это хороший. И я поэтому считаю, что президент, наверное, останется, но все полномочия у парламента, у правительства будут. Ну, естественно, разделение властей, суд – это суд, правильно? Да, журналист – это журналист, а гражданское общество – это, вот как я про Грузию сказал, мои коллеги из гражданской, они в любой момент приходят к чиновнику, говорят, мы должны решить эту проблему. Хороший, вот всем говорю, что такое Украина. Я прилетел 2 года назад, извиняюсь, что говорю, и мне говорят, хочешь, мы сейчас пойдем на прием к главному, значит, чиновнику, кто отвечает за питание детей, школьников, у них там дети заболели. Я говорю, так надо же подготовиться. Да ничего не надо, мы вместе зайдем. Мы заходим в кабинет к нему, садятся люди. И журналист говорит, вот будет присутствовать человек из Беларуси. Можно? Да, без проблем. Заходит телевидение, журналисты, и всю эту сценку снимают. Вот нам надо такое добиться, чтобы вот так правительство работало, чтобы гражданское общество, если захотело с министром встретиться, мы не должны этот месяц ждать, вот как министру, вы поняли, в Беларуси попасть, месяц ждать. Ну, он еще может решить, ты не прошел замминистра, ты не прошел начальника отдела этого, то есть ты так тоже не попадешь просто так. Ну, у нас же, знаешь, почему месяц? Потому что если какой-то чиновник едет в колхоз, нужно вымыть всех коров. Ну, чтобы картинка была, да, нужно подготовиться. Так, в заключение я скажу, что вы понимали, изучив весь опыт, как работают следствия, вот это органы правоохранительные во всех странах, уже лучше, мы уже изучили, у нас есть лучшие планы, да, нормально это у людей. И нам реформа гораздо быстрее пойдет. У нас, чтобы вы знали, у нас первое место занимает Беларусь на 100 тысяч человек юристов. Да, у нас очень много выпустили, у нас будет хорошая конкуренция. И я вам скажу, что мы найдем практиков, многие даже с хозяйственного права, вот после всего, что произошло в стране, готовы прийти, допустим, на пару лет, поработать следователями. Есть великолепные ребята. Я вот всегда боялся экономических дел, потому что я не математик, не физик, я такой больше криминальный. Но есть люди, которые готовы прийти, найти, как воровались бюджетные деньги, да, вот заниматься именно занимались, вот есть как недвижимость, вот эти все земельные, вот эти споры, вот эти, что происходили, ну, расследовать, потому что мы же знаем, сколько придется, ну, проводить, и где-то же деньги пропало, столько миллиардов. Ну, да, их нужно найти. И мы же должны, мне говорят, вот, Олег, откажемся, никому платить не будем, Лукашенко пусть платит. Ну, это смешно. Мы можем так сказать. Это можно сказать на эмоциях. На эмоциях. Но с точки зрения... Но пока я так говорю еще раз, мои друзья, пока вы ходите на работу, значит, вы платите налоги, значит, вы несете тоже, что, ответственность. Ну, конечно. Мы несем все ответственность, поэтому тут вопрос сложный. А так, перспективу в Беларуси, я скажу, что будет серьезная поддержка международного сообщества, финансовая.
интеллектуальной, и часть по белорусов, из кризиса, да, и часть белорусов мы разговариваем, которые имеют бакалавры там английский, американские, готовы тоже к нам приехать. И очень многие приедут даже готовы без зарплаты. Ну, говорят, просто для того, чтобы представь, нам у людей есть, я знаю моих коллег, за месяц $1 миллион, ну, которые крутятся, да. Конечно, он приедет, понятно, что он временно бизнес приостановит, да, а связи, что такое связи? Многие думают, инвестиции – это деньги. Я говорю, не деньги инвестиции, а человеческий потенциал. Вот это, когда он приедет, и я сторонник, оптимист, жена не разделяет, но я считаю, что Беларусь станет европейской Швейцарией. Мощной такой страной. Вполне может. Вполне. Да. И все, у нас количество людей достаточно для этой земли. Потенциал есть. Ты заговорил о людях, которые готовы ехать, наши там белорусы. Ты представляешь, какой градус консолидации? Да, не только внутри, да, те, которые уже давно живут, да? В заключение, Олег, почему ты по-прежнему остаешься в Беларуси? То есть, ты же можешь покинуть страну, можешь, ты же можешь там вывести своих детей и супругу в безопасное место, потому что на сегодняшний день, ты же посмотри, да, недавно задержан Костусев, да. Сегодня с утра я читаю новость, сложный вопрос сказать. Дело в том, что это всегда тяжело это объяснять людям и говорить, что, во-первых, человек верующий, православный, и всегда знает, что путь освящает мой ангел-хранитель. Я уже пытался раз 5 уезжать. 17-й год у меня был очень кризисный. Я собирался уже в Соединенные Штаты Америки, Денвер ждать, но не смог. Вот есть такие странные энергетика, которая тебя, я не знаю, мне, кто-то смеется, кто-то не доверяет, но Дева Мария все-таки меня Богородица развернула. Просто вот ты когда стоишь в аэропорту московском, и ты не можешь дальше двинуться. Очень серьезно. Ну, а во-вторых, я вспоминаю самый сложный период времени, это армия, да. И когда тебя закинули в горы, в Афганистан, неизвестно, куда тебя кинули, где это находится, только вертолетами туда прилететь, и ты понимаешь, или ты в цинковом гробу, или ты, когда закончишь службу, только попадешь в того места. Поэтому, да, волнуйся, это все, но я уже проходил эти многие вещи, избиения, эти дела. Ты патриот? Я люблю Родину. Я люблю та страна, в которой живу, и поэтому, так сложится судьба, значит, как говорят монахи, значит, надо тебе побыть, не надо побыть. От меня же не зависит. Что бы ты ни говорил, понятно. Мы же видим, сегодня Федуту задержали, сложно обсуждать, понимаешь. Поэтому, конечно, я в стране хочу жить, хочу наслаждаться природой, людьми нашими белорусами. Без них я скучаю. Это такая Олег, сила. огромное тебе спасибо. Спасибо, что ты уделил нам время. Спасибо, что ты согласился. Несмотря на то, что у тебя была длинная достаточно командировка, что ты нашел вот этот кусочек времени для нас, потому что для нас это тоже было важно с тобой поговорить и вот узнать твое объективное мнение. Рад, что мы увиделись, конечно, что. Я думаю, думаю, что все должно стать на места, потому что нация созрела. И чтобы вы понимали, я так уже могу их зрителям сказать, нашим друзьям, не должно быть никакой депрессии, каких-то опасений. Все движется, понимаете, эволюционно, все медленно, правда, идет. Но мы сами вот эти 26 лет, как я говорил, отдавали каждый день по чуть-чуть свободу отдавали, понимаете. Нам казалось, что это нас не коснется. Нам казалось, что правозащитники что-то говорят не то, что-то, они преувеличат. Но жизнь показала, что быстро не меняется. Оно потихоньку все идет, все в нормальном русле. И сегодня в Беларуси это идет новое время, понимаете, новое, с которым бороться старому времени сегодня сложно бороться. Вот когда следователи все поймут, что они борются не со мной, не с тобой, не с политзаключенным, они просто борются с новым временем, с которым невозможно бороться. Да. Понимаете? Это как с ветряной мельницей. Да. И как правозащитник еще раз обращаюсь, терпение возьмите, не пишите там
оскорбления, там, ну, не объяснять, знаете, как там пишут, вот ты плохой, вот этот, видите, возбуждают дела за клевету, за оскорбление возбуждают. Уголовные, да, причем, уголовные, с большими да. сроками. Ну, просто вы не поменяете этого человека, кто нарушает закон, но вы просто создадите себе проблемы. Надо как-то вот это время более спокойно переждать, да. Работайте, объясняйте людям, разъясняйте права, вот, ну, свободы человека, там, все это, политику разъясняйте, экономику объясняйте, ну, как-то, но вот все-таки надо воздержаться от эмоций. У меня тоже бывают эмоции зашкаливают и говорят, вот-вот. Но я же человек, прошедший многую, как говорится, не одну революцию. Да? Я понимаю, что нельзя вот это все делать, надо успокоиться и спокойно работать. Все идет нормально, время наше работает. Так что спасибо. Все, спасибо большое за встречу.